Студия Романа Пестерева представляет. Здравствуйте! Вы смотрите телепроект «Недвижимость в Якутии». И с вами я, Роман Пестерев. 2013 год для Якутской и Ленской епархии особенно знаменателен. В этом году свое 155-летие отмечает Якутская духовная семинария, которая после длительного перерыва вновь осуществляет свою образовательную миссию. Об особенностях этого учебного заведения и о том, как же идет процесс возрождения духовной школы, смотрите в нашем следующем сюжете. В этом году свое 155-летие отметила Якутская духовная семинария, что нельзя не отметить, ведь именно духовенству Якутии принадлежит заслуга создания на этой отдаленной окраине первых учебных заведений, первая школа, созданная в Якутии, первая газета, первые переводы на якутский язык. Все это было осуществлено трудами служителей церкви, то есть священников, которые работали на этой земле. Якутская духовная семинария – старейшее учебное заведение, основанное в 1858 году. Это первое специализированное учебное заведение на территории Якутского края, которое было и остается источником образования и просвещения. Сегодня семинария – единственное на северо-востоке Сибири высшее духовное учебное заведение Московского патриархата. Якутская духовная семинария – это учебное заведение церковное. Это православное учебное заведение, которое подготавливает кадры будущих священников, регентов, то бишь руководителей церковных хоров, и богословски образованных мирян. Это три очень важных направления, которые необходимо сегодня Русской Православной Церкви. Без священников понятно, да, что и служба не отслужена будет, и проповеди не будет в храмах. Отличается наша духовная школа от других учебных заведений тем, что в ней акцент делается не только на передачу неких знаний, трансляции этих знаний, передачи опыта, но и на воспитательном моменте. То есть задача будущего священника не только получить некие холодные знания, но знания, которые даются в духовных учебных заведений, они живые, они влияют на сердце и того, кто получает, семинаристы в данном случае, потом как они будут это передавать другим людям. Семинарское образование, впервые здесь семинария возникает в 1858 году, тоже имеет здесь в Якутии давние прочные традиции. Семинария существовала до смены власти. Она была закрыта после того, как была уничтожена Российская империя. И семинарское образование, то образование, которое получали семинаристы в конце 19-20 века, оно по праву считалось одним из наиболее полных. 7 октября 2011 года епископом Якутским и Ленским Романом была одобрена программа модернизации образовательной, научно-исследовательской и инновационной деятельности Якутской духовной семинарии. Многим интересно было бы узнать, что именно изучают будущие священнослужители. Основные дисциплины, которые проходят ребята при обучении, это изучение Священного Писания, то есть Божественное откровение, что Господь открыл этому нашему миру для того, чтобы он мог знать правильное представление о Боге, правильно его чтить, представление о том, как нужно спасать свою душу, вообще есть ли это спасение, что это такое. Это касается изучения Божественного откровения. Также мы изучаем дисциплины, связанные с христианской письменностью, с древнехристианской письменностью. Изучаем основы веры, догматическое богословие, нравственное богословие, сравнительное богословие. То есть дисциплины, которые охватывают весь спектр вопросов, проблем, касающихся жизни и церкви в современном обществе и вообще жизни церкви в исторической перспективе. Наша епархия большая, но она стоит на пути возрождения своей деятельности. Еще не во многих храмах есть священники. Но священник, он сам службу не отслужит, и ему всегда нужен, конечно, хор. И хор хористов, руководители церковных хоров готовит регентская школа, которая тоже является составной частью Якутской духовной семинарии. Но и для людей, активных православных
мирян есть школа катехизаторов. По-простому на русский язык перевести как школу церковных учителей. Наверное, многим уже стало интересно, что же нужно для того, чтобы поступить в Якутскую духовную семинарию. Но самое главное – это осознанная воцерковленная жизнь, рекомендация священника и желание служить Богу. Но этого, конечно, недостаточно для поступления в семинарию. Необходимо также пройти и вступительные экзамены. Как правило, сдаются следующие дисциплины. Это библейская история Ветхого и Нового Завета, письменный экзамен в виде сочинения, практическую часть, богослужебный устав, то есть основные моменты, связанные с последовательностью богослужения. Затем проходит экзамен по церковному чтению. Человек, поступающий в семинарию, должен иметь навык чтения церковно-славянского языка. И еще один экзамен, который называется «Введение в специальность» или «Катехизис». Это основы веры, учение о Боге, знание заповедей, то есть основы, которые должны знать все люди, которые приняли Христа. Обучение проходит в течение 5 лет. Первый год обучения он является пропедевтическим годом, который вводит семинаристов в мир богословских дисциплин. Со 2 по 5 курс это программа бакалавриата. Если вы внешне посмотреть на учебный процесс Якутской духовной семинарии, он мало чем отличается от любого другого учебного заведения. Здание семинарии делит на 2 половины храм, который посвящен святителю Иннокентию, митрополиту Московскому и Коломенскому, просветителю Сибири и Америки. Он располагается в розовой части здания духовной школы, тогда как учебные аудитории и общежития располагаются в желтых. На 1 этаже располагается администрация учреждения, регенская школа и трапезная. На 2 актовый зал, место, где проходят основные мероприятия, спортзал, где по учебному плану ребята занимаются физкультурой. Здесь же находится православная классическая гимназия города Якутска, где обучаются дети с 1 по 4 классы. Также в семинарии находится библиотека с большим количеством необходимой для обучения литературы и компьютерный класс с доступом в интернет. В семинарии активно используют и современные технологии. В 1993 году была возрождена Якутская епархия. С 2006 года в епархии было открыто духовное училище. И в 2011 году по благословению патриарха Кирилла работает Якутская духовная семинария. Уже было осуществлено выпуск семинаристов, выпускники семинарии учатся в том числе, продолжают свое образование, в том числе и в Санкт-Петербургской духовной академии. В семинарии уже сложился преподавательский состав, ведется учебная, научная, воспитательная работа. Семинария ежегодно проводит студенческие конференции, форумы различные студенческие, работают дискуссионные клубы, научные общества. Ну, то есть семинария заняла, как мне кажется, имеет уже свое место, свою нишу в сфере образовательных учреждений города Якутска и республики. Важнейшим фактором дальнейшего развития церковной жизни в наших краях является молодое поколение священнослужителей. Те люди, которые активно примут участие в воспитании нового поколения граждан России, будут закладывать в их души и сердца вечные ценности, настоящую духовность и патриотизм. Наш выпуск подошел к концу. Встретимся ровно через неделю.